западал свистеть, трещать. Разберем, смажем, пометим, как у нас был. Здесь вот получше смажем и старую смазку берем. Вот этот уголек постоянно стачивается, медный контакт, и сигнал за него начинает пропадать, потому что здесь таких два кольца на руле одним контактом медным до кольца не доходит, поэтому звуковой сигнал пропадает. Сейчас мы его зачистим надфилем или напильником. Все.